Всем привет, с вами Алекс Букин и сайт ArtMader.com. Сегодня вам покажу, как поменять цвет заднего фона, а также цвет интерфейса в программе Adobe Photoshop CS6. Для начала кликаем правой кнопкой мыши и сразу видим, что программа нам выдает несколько вариантов. Если хотите более гибкую настройку цвета, выбираем Select Custom Color. И здесь вы можете выбрать любой цвет, который вам нравится. Теперь, что касается интерфейса. Заходим в вкладку Edit, Preference, General. Выбираем интерфейс вкладку. И как мы видим, у нас есть 4 вида темы. Выбираем по вкусу любую. Думаю, вам принцип понятен. С вами был Алекс Букин и сайт ArtMader.com. Спасибо. Пока.